Всем привет, с вами снова Алина, и сегодня я хочу поговорить с вами о том, как же просыпаться красивой. И не спешите кидать в меня помидоры, тапки, в общем, все, что вы там можете кидать, и говорить о том, что для того, чтобы просыпаться красивой, нужно родиться красивой. Чушь. Во-первых, я не буду вдаваться тут в какую-то полемику о том, что каждая из нас прекрасна по-своему, о том, что красота — это не какие-то стандарты, это тема для абсолютно другого видео. Но даже самая абсолютно красивая для всех девушка может испортить себя, если будет выглядеть как-то не свежо, как-то не ухоженно. И лично в моем понимании просыпаться красивой означает просыпаться в свежем виде и в хорошем настроении. И я, как человек, у которого за мою жизнь было столько проблем со сном и, соответственно, с утренним внешним видом, составила для вас такой небольшой список с рекомендациями, советами о том, как же просыпаться красивой, свежей и, самое главное, отдохнувшей. Итак, давайте обсудим, как же просыпаться красотками по утрам. Первый и очень важный совет, который я хочу дать всем девчонкам, да в принципе не только девчонкам: всегда ложитесь спать в той комнате, которая очень хорошо проветрена. Желательно это делать минимум за полчаса до сна. И всегда по максимуму старайтесь спать с открытыми окнами, с открытой форточкой. Знаете, меня бабушка с детства научила одной такой премудрости, и заключается она в том, что держи ноги всегда в тепле, а голову в холоде. И поверьте, это работает в том числе и со сном. Я заметила, что если комната как-то плохо проветрена, то я сплю хуже, и, соответственно, утром мой внешний вид оставляет желать лучшего. Так что, если вы любительница утеплиться, спать с закрытыми окнами, попробуйте искоренить эту привычку, и поверьте, я уверена, что результат вам понравится, потому что улучшится и качество вашего сна, и качество вашего внешнего вида по утрам. Также, я думаю, все знают, что нельзя спать с какими-то тугими резинками, тугими хвостами. Это очень негативно может сказаться на ваших волосах. Но я могу предложить вам один лайфхак. Если вам, например, на следующий день предстоит какое-то важное событие, мероприятие, и вы хотите иметь какой-то супер объем на вашей голове, то в эту ночь, накануне этого мероприятия, завяжите на макушке высокий хвост, знаете, в стиле Арианы Гранде, только поместите туда все свои волосы, и утром вы получите просто супер объемную шевелюру. Конечно, если вы перед этим помыли голову, потому что делать этот лайфхак на грязные волосы абсолютно не имеет смысла, а так можно будет обойтись абсолютно без начеса и получить потрясающий объем. Ну а если на утро вам будут нужны какие-то локоны, у вас длинные волосы, либо волосы средней длины, то можно будет заплести волосы в жгутики, лечь спать. Я могу снять про это, кстати, отдельное видео, про то, как я делаю подобные жгутики, чтобы утром получались локоны. Если вам интересно это видео, напишите об этом в комментариях, я обязательно его сниму. Еще я заметила, что если вы используете какой-то крем для кожи вокруг глаз, попробуйте ложиться спать специальной масочкой для сна после того, как нанесли подобный крем. Во-первых, так вы меньше запачкаете подушку, все-таки масочку легче постирать, а во-вторых, мне кажется, что так крем работает эффективнее. И кроме того, спать в масочке — это вообще просто must have. Качество сна будет гораздо лучше. Не думайте, что это какой-то лакшери из американских фильмов. Нет, масочка для сна — это абсолютно нужная вещь. Попробуйте хотя бы раз поспать в подобной масочке. Поверьте, я уверена, что вы захотите спать в ней всегда. Я знаю, что очень многие девчонки любят патчи под глаза, любят начинать с них свой день, но я хочу предложить для вас другой лайфхак. Если вы знаете, что утром вам предстоит какое-то важное мероприятие, не наносите патчи утром, а нанесите их на ночь. Практически со всеми патчами можно спать, это написано на упаковке, особенно если это какие-то корейские. Утром вы их просто снимете, и кожа именно в этих местах не будет отекшая, ваше лицо будет более свежее. Также можно нанести патчи не только на кожу вокруг глаз, на какие-то другие участки лица, и поверьте, это действительно работающий лайфхак. Когда мне предстоит какое-то важное мероприятие, я всегда наношу патчи буквально на все лицо, то есть использую штук 6 и всегда просыпаюсь свежей. Но, конечно, это только экспресс-средство, делать это каждый день ни в коем случае не надо. Также в своем недавнем видео про лайфхаки моделей я рассказывала о преимуществах того, когда мы с вами спим на шелковых наволочках, либо атласных, сатиновых и тому подобных скользящих. В общем, если у вас нет такой наволочки, вы можете воспользоваться лайфхаком для того, чтобы ваши волосы блестели. Наденьте на голову какой-то шелковый платок, и утром ваши волосы будут просто супер блестящими. Также вы можете платок положить сверху вашей наволочки, и, соответственно, ваше лицо с утра будет менее помятым. Еще я заметила, что по терминам свежий внешний вид всегда понимается какой-то идеальный цвет лица, а у большинства из нас все-таки вне летний период цвет лица неоднородный, вокруг глаз может быть кожа чуть темнее, там на лбу кожа может быть светлее. В общем, для того, чтобы немножко выровнять ваш цвет лица, вы можете воспользоваться лайфхаком, которым пользуюсь я, когда очень долгое время не загораю. Дело в том, что я беру буквально капельку автозагара, добавляю его в свой вечерний крем, наношу на лицо где-то за час до того, как иду спать, и утром у меня на лице гораздо
гораздо более свежий цвет и выглядит так, как будто бы я отдохнула. Конечно, лучше использовать какие-то специальные средства, то есть не тот автозагар, который вы используете для тела. Продаются специальные так называемые концентраты. Я о своем концентрате, по-моему, рассказывала в одном из своих старых видео. Он очень экономичный, хотя при этом, конечно, не бюджетный, но хватает мне его больше, чем на год. И это позволяет моей коже выглядеть отлично до того, как я нанесу какой-то тональник. И, короче, это мой проверенный лайфхак. Я думаю, это очевидно, что красивая девушка с утра — это прежде всего выспавшаяся, отдохнувшая девушка. И я лично по себе заметила, что если вы будете выключать телефон, компьютер, ноутбук и даже телевизор где-то за час, за два до сна, и, например, в это время там почитаете книгу, то есть не будет у вас перед лицом ничего мерцать, это намного улучшит качество вашего сна, и вы действительно проснетесь более свежей. Реально, если вы мне не верите, попробуйте сделать это хотя бы один раз, и я уверена, что перед всеми важными мероприятиями вы будете прислушиваться к этому совету, потому что, как я уже говорила, во-первых, вам понравится качество сна, а во-вторых, вы будете приятно удивлены тому, насколько свежо вы выглядите с утра. Многие из нас просто недооценивают то влияние, которое на нас оказывают смартфоны перед сном, мерцание синего цвета экрана, и это воздействие, конечно, нужно минимизировать, особенно перед сном. Кроме того, я уверена, что для большинства не секрет, не какое-то открытие, что нужно всегда, в каком бы состоянии вы ни были, смывать косметику, потому что нет ничего хуже, чем лечь спать с косметикой на лице. И если это звучит супер очевидно, то также существуют и девушки, которые, наоборот, любят перебарщивать с уходом перед сном, то есть, знаете, такие косметические маньячки, которые наносят на свое лицо там по корейской системе миллион там пенок, кремов, масочек и ложатся с этим слоеным пирогом на лице спать, и утром удивляются о том, почему же они так плохо выглядят. Ни в коем случае не наносите на лицо очень плотный слой чего бы то ни было, если вы ложитесь спать, ни крем, ни ночную маску. Это всегда должен быть просто минимальный слой, который желательно перед тем, как вы ляжете спать, вообще снять салфеткой. Потому что если вы ляжете спать с очень плотным слоем крема на лице, например, то утром вы обнаружите, что вы просто супер отекшая и ни о какой свежести речи быть не может. Я сейчас скажу какую-то крамольную вещь, но, пожалуйста, постарайтесь минимизировать те средства, которые вы наносите на свое лицо перед сном, чтобы сохранить свой внешний вид. Если вы такой же водохлеб, как я, то следующий совет может стать для вас некой трудностью. Дело в том, что постарайтесь не пить много жидкости перед сном. Я знаю, это, возможно, будет даже тяжело, потому что я очень сильно люблю пить именно вечером. Самая большая жажда на меня находит где-то часов в 9 вечера, а то и даже позже. Поэтому нужно просто приучить себя пить воду в течение дня, чтобы вечером на вас также не находила какая-то безумная жажда. В идеале нужно прекратить пить какие-либо жидкости где-то за 2 часа до сна, потому что если этого не сделать, вы рискуете проснуться с отеками. Опять же, здесь все очень индивидуально. Одна может выпить там литр воды перед сном и проснуться свеженькой, другой достаточно просто понюхать воду, и она проснется вся отекшая. Но для того, чтобы все-таки не нагружать свой организм, не нагружать почки, постарайтесь не пить за 2 часа до сна. И, конечно, старайтесь не есть вечером ничего соленого, потому что соль притягивает воду. Нужно исключить чипсики, консервы, огурчики, в общем, все супер соленое. Лучше оставить на первую половину дня, чтобы избежать утра в китайской деревне. Если вы настоящая любительница кофе, чая, в том числе и зеленого, потому что в зеленом чае содержится еще больше кофеина, чем, по-моему, даже в кофе. Лично я, если выпью перед сном зеленый чай, то все, привет, всю ночь я спать не буду. В общем, если вы любительница всех этих напитков, постарайтесь не пить их позже, чем в 4 часа вечера, чтобы хорошо высыпаться. Все подобного рода тонизирующие напитки лучше пить в первой половине дня, потому что тогда, во-первых, они будут давать вам бодрости, вечером вам бодрость уже не нужна, нужно что-то более расслабляющее, и если вы все-таки хотите выпить чего-нибудь тепленького после 4 часов вечера, то можете выпить что-нибудь, что не содержит кофеина, например, какой-нибудь ромашковый чай, какао, в общем, очень много разных напитков, даже теплую воду с лимоном. Главное все-таки избегать кофеина. Если вы такой же ленивец, как я, и думаете, что чем больше сна, тем лучше, то спешу вас разочаровать. Дело в том, что, опять же, на своем личном опыте я убедилась в том, что нехватка сна настолько же плоха, насколько плох избыток сна. И если вы думаете, что завтра, посплю до обеда, буду свеженькая, то ничего подобного. Скорее всего, вы целый день будете вялая, помятая и еще более уставшая, чем если бы вы поспали меньше. Я понимаю, что для всех оптимальным является разное количество сна, но все-таки старайтесь спать где-то от 7 и до 9 часов, не больше и не меньше. И это сейчас рассказывает человек, который любит спать больше, чем есть.
И, конечно, просто супер банально, но для того, чтобы проснуться красивой, нужно в первую очередь заснуть красивой. И поэтому перед тем, как идти спать, обязательно проведите хотя бы какие-то ритуалы для самой себя. Чуть дольше расчешите волосы, причешите брови, даже несмотря на то, что вы идете спать. Сделайте какой-то легкий массаж лица. Короче, немножко поухаживайте за собой. Я уверена, что ваш организм, ваше лицо скажет вам спасибо. Ну и, конечно, самое главное, нужно все-таки засыпать счастливой, радостной. Как бы это, знаете, банально и розовенько не звучало, но постарайтесь найти для себя какой-то хотя бы метод медитации. Их очень много, и это не звучит, знаете, как-то сектантски. Господи, медитировать — это значит сидеть в позе йога и петь какие-то мантры. Нет, медитация у каждого своя. Я, например, могу почитать книжки про животных, и для меня это будет медитация. Для кого-то медитация — это полежать в горячей ванне с эфирными маслами. Для кого-то медитация — это просто поделать растяжку перед сном. В общем, найдите свой личный антистресс, который будет заставлять вас ложиться с положительными эмоциями. И, в принципе, это и были основные мои советы, лайфхаки, наблюдения. Если вам понравилось это видео, обязательно поставьте ему большой палец вверх. Я буду видеть, что подобные ролики вам заходят, и снимать их дальше. Но если видео вам не понравилось, то поставьте ему дизлайк. Я не буду снимать подобные, потому что я всегда прислушиваюсь к вашей реакции. Не забывайте подписываться на мой инстаграм. Я стараюсь обновлять его часто, отвечать там на ваши комментарии, вопросы. В общем, всегда быть с вами на связи. И, конечно, не забывайте подписываться на мой канал и нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать мои следующие видео. Ну а с вами была Алина. Увидимся в следующем ролике. Пока!